Мы сейчас с братьями также посещаем тюрьмы. Вчера одна сестра вечером подошла, и я ей сказал, что говорю, когда-то братья ко мне приходили, и они сожгли меня своим поведением. Оно не осталось как бы таким, знаете, бесплодным. Мы сейчас действительно ходим в тюрьмы, посещаем братьев. Особенно тесно Сейчас Господь свел нас с братьями на жизненном решении свободы. Там сейчас очень такие, знаете, как бы два горячих брата, которым тянутся наши сердца, а их сердца тянутся к нам. Я знаю, что это, знаете, как бы действие Бога, потому что вы знаете, что такие слова, что Бог живет в неудобных храмах. Бог между нами, Бог в наших отношениях я еще раз вчера увидел Господа, который между нами, который между нашими братьями и нами. Знаете, и потому и это тоже очень важная задача, настолько проявить любовь к братьям в тех условиях, чтобы они не чувствовали себя одинокими. И слава Богу, что они так и говорят, что «Мы очень счастливы, что вы пришли в нашу жизнь». Через вас приходит ободрение, через вас приходит радость, через вас приходит утешение и наставление иногда, но больше они не чувствуют себя покинутыми. Действительно, Господь э, происходит чудеса в их жизни. Эм, например, раньше по жизни на решение свободы мы были, знаете, настолько как бы, ограничены в общении, что лишь только люди, которые могли приходить, Ним, могли их видеть, встречаться. Времена проходят, и мы об этом, кстати, братьям сказали на последнем посещении, вы, вы заметьте, мы с вами уже можем общаться, знаете, на расстоянии, по видеосвязи. Уже дошло до того, что им за хорошее поведение, я это просто поразительно, в тех местах за хорошее поведение начальство нашло их достойно чтобы водить к компьютеру, чтобы они могли общаться со своими родными близкими, чтобы они могли связываться с нами. И это просто, знаете, производит в них веру, что Бог их не оставил там, Что рука Бога не сократилась даже в тех местах. Поэтому наш Господь чудный. Хочу вас ободрить, что ваш труд не напрасен маршрут имеет продолжение. Плоды, которые вы видите вот, в моем лице, продолжают, стараются, учатся, трудиться дальше, вести эту благую весть в любви Иисуса Христа дальше, которые также находится еще в кузах. Поэтому ободряйтесь, знайте, что Оказалось бы, такой невидимый. Он принес свои плоды. Он приносит свои плоды. Он будет приносить свои плоды. И вы увидите нечто большее еще. Это не я, я говорю, это говорит Господь. Поверьте, ты увидишь. И вы, добрая церковь, увидите больше, когда здесь, я думаю, на этих лавочках действительно не будет места. От а тех, которые благодарят Господа за вас. За вашу цель, за вас лично, потому что вы, повторюсь еще раз, вы согласились, несмотря на, на трудности, которые у каждого из нас есть, вы согласились отдать частичку себя на служение Господу. И у вас это получается. Я хочу радоваться вместе с вами, я хочу благодарить вместе с вами. Я за эти два дня увидел, что я очень мало, оказывается, умею благодарить. Это очень важно. Мы очень мало благодарим. Я хочу действительно покаяться перед Богом за то, что я не умею благодарить в той мере, в которой должен. Потому что есть, за что благодарить. Мы вчера целый день вспоминали как бы, где мы были, кто мы были и кто мы сейчас. Где мы находимся сейчас, как нас встречают, кто мы есть для вас. Вы знаете, за все это надо благодарить, помнить, чтобы наши сердца никогда не оскудели над благодарностью. Я предлагаю сейчас вместе с вами какими мы устали прославить и поблагодарить Господа за все. Именно за все. Кто-то скажет, ну, за что благодарить? У меня какие-то проблемы в жизни. Вы знаете, почему они пришли? Да. Потому что в этом воля Божья, чтобы вы за все благодарить Иисусе Христе. Поэтому давайте поднимемся и поблагодарим Господа за Его милость,